Вітаю вас, друзі, на першому міському мене звати Руслан Дроздов і це інтерв'ю дня. Я хочу подякувати, як і робимо ми це завжди з нашими колегами. Хочу подякувати нашим захисникам, які дають нам можливість розмовляти, зустрічатися з гостями, мріяти про мирне життя. Але сьогодні буде розмова у тому числі про життя військове, життя, яке ми з вами переживаємо вже практично два з половиною роки. Якщо гуляти по нашому місту, то можна побачити о, якусь кількість або малюнків, або якоїсь арт-об'єктів військової тематики. Інколи це буває як прямо виставка, якась на кшталт того, що зараз відбувається на Думській площі, де пан Рева виставляв свої об'єкти. А інколи можна побачити ось такі малюнки, які ми зараз будемо показувати вам на екрані. Ось дивіться, малюнки бувають різні. Дійсно, ось такі малюнки ви бачили. Джунсонюк там на цьому малюнку. Ще можна було побачити ось такий арт-об'єкт, веселий з однієї сторони, з іншої сторони. Ми бачимо там і ракету, яка летить, і розуміємо, що нічого веселого там нема. Ну і ось такі малюнки у тому числі. І сьогодні ми хочемо поговорити про мистецтво під час війни, про такі арт обєкти саме з людиною, яка і малює ці об'єкти, яка є автором цього. Це Вадим Луговцов, стрит арт-художник, Одесит, який сьогодні в нашій студії. Вітаю тебе. Добрий день. Дякую, Дякую, що знайшов час поспілкуватися з нами. Хоча знов таки, як Одесити, ну всі спілкуються один з одним, всі розуміють, що і як я впевнений, що є якась кількість одеситів. Які ніколи не бачили ці арт обєкти вони проходять крізь них, не замічають навіть. А є люди, які зупинялись, які фотографували, які намагаються зрозуміти, що художник мав на увазі. І от про людей, які взагалі зупиняються і кажуть: Та що це таке? Ну скільки міжна там стіни пачкать і так далі, Хочеться поговорити погорити спочатку. Як відрізнити мистецтво, яке ти бачиш? На стіні свого будинку від немистецтва, як і маляки відрізніти від картини. Прежде всего, це така достаточно тонка грань. Я занимаюсь стрит-артом, я профессиональный художник, член Союза дизайнеров Украины. С 2021 года э, в прошлом э, я занимался, ну не в прошлом, и э, в настоящем тоже продолжаю заниматься архитектурным дизайном и декором. Уже 25 лет в профессии, отец мой был выдающимся художником. Да. Ну, это такая короткая рекламная кампания. Э, как объяснить, отличить? Э, то, что делаю я, это не высокое искусство. Искусство это не живопись, где нужно следить за мазком, понимать там, там ничего особо понимать не нужно. Это вот, вот готовый продукт для угу. восприятия для самых широких масс. И да, есть, конечно, дети-графитчики, которые спреями что-то там рисуют, пытаются самоутверждаться, да. это такая форма протеста. Им зачастую не нравится то, что делаю я, они там сверху что-то еще пытаются. Я эту сферу, я имею в виду, стрит-арта очень серьезно так изучаю последние два года, поскольку занимаюсь. И хочу сказать, что там есть свои правила и вот подобные вещи, когда один графитчик портит работу другому, это наказуемо. Ага, ну за это так. могут побить, угу. за это могут потребовать купить новую краску, ну и так далее. Угу. Ну, у меня нет времени этим заниматься. Я периодически, когда работы... подвергаются актам вандализма людей різного возраста, в тому числі і пенсіонери, теж подподключаються. Mm -hmm. Я їх периодически реставрирую. Може быть, я куда-то далеко ушов, но mm -hmm. вот так це все гаразд. Ми а, розуміємо, що дійсно є люди, які приходять і хочуть або домалювати, або взагалі прибрати, щоб я цього не бачив. Не всем это нравится, mm -hmm. поскольку я работаю на улице, я вообще на самом деле не публичный человек, я, я не люблю окружение людей, когда их много вокруг, но, к сожалению, вот так вот получается, по, по ночам у нас работать нельзя сейчас, да, да. это чревато, поэтому я работаю днем, при дневном свете, бывает так, а, вечером я делал портрет. На 14 фонтана портрет Виктора Федоровича Юнуковича, mm -hmm. бывшего президента, на общественном туалете mm -hmm. возле, возле пляжа. Было где-то часов 11 вечера, уже темно, на лобные фонарики думаю, не будет никого. И какие-то толпы, в том числе там посетители этого туалета, парень какой-то пробегал. О, пацаны, дайте, дайте, дайте тегнуть. Я говорю, как тебя зовут там? Меня зовут так-то. Ну, на тебе спрей, давай вот в стороне пиши, мою стенку не трогай. Ну, вот так вот бывает. Ну, это себе, они хотят принимать участие. Да, я... <связывая> Хотел сказать, что стрит-арт, граффити – это часть культуры, которая существует по всему миру. Да. Это появилось в конце 70-х, начале 80-х годов в Америке, в Нью-Йорке. Там были целые войны. Граффитчики расписывали по ночам вагоны метро, стены и так далее. Вот там эта культура зарождалась вместе одновременно с хип-хопом. Там появились правила, которые я, с которых я стараюсь придерживаться. Кроме того, у меня есть свои правила: Я не порчу памятники архитектуры, mm -hmm. не трогаю их категорически. Я стараюсь не рисовать на стенах ну, на, скажем так, на частных стенах. Хотя вот парадокс. Туалет на 14-й фонтана, где с одной стороны портрет Дмитрия Анатольевича Медведева, с другой стороны Виктора Федоровича Януковича, он оказался в частной собственности. Ага. Общественный туалет, там скоро ну, да. потолок завалится бетонный. Скажи мені, будь ласка, ну yeah. все ж таки, хочеш ти чи не хочеш ти цього подобається чи не подобається, тебе будуть порівнювати з Бенксі, найвідомішого такого стріт-арт художника, який теж малює ось там приблизно такі малюнки, він робить. Він це вночі, ніхто не бачить, хто це такий, ніхто не знає, хто це такий. Є якісь там теорії, хто це може бути така людина. Чи подобається тебе те, що ти ну все ж таки на, десь на одній площині з ним. І чим? ты видоизняешься в нем? Я, в общем, когда когда собирался делать первую работу, это портрет Бориса Джонсона, там отдельная история очень угу. интересная, я думал сначала сделать большой мурал. Это вообще цепь событий, особенно между собой не, взаимо не связанных, это просто вот как-то у меня появилась идея сделать стрит-арт. Хотя стены я уже оформлял, я оформлял клубы так в 1999 году, и там впервые использовал. ну, так то, что все видели, это была работа с трафаретами. Угу. И я понял, что мурал рисовать большой 2 на – это достаточно затратно по краскам, по времени, чисто технологически сложно. И я увидел работы Бэнкси в Ирпене, в Буче, в Киеве. И я вспомнил, что есть трафареты, вот живых, ну да, с... да, спокойно могу сделать. Да, периодически мои знакомые меня называют одесским Бэнкси, да, мне это приятно. Угу. Бенкси это такой хороший пример э, таланта и маркетинга. Э, мне кажется, что там далеко не один человек работает, а большая команда, потому что, по слухам у Бэнкси, у человека, который стоит за этим брендом в состоянии порядка 25, 20 или 25 миллионов долларов или фунтов, это немало. И есть возможность... Э, Скажем так, устраивать условные там худсоветы выбирать, где какую работу делать. Да. И кроме того, я дружу с э, известным таким одесским украинским художником Игорем Гусевым. Мы как-то с ним обсуждали. И Гусев заметил, что ну, невозможно в центре Лондона, где целая куча камер на историческом здании из тюрьмы, где когда-то сидел Оскар Уальт, взять и даже ночью нарисовать огромный. Це, скоріш, загласовується, тому що угу. все в частной собственности. Ну, вот. ну і приїхати у воюючу країну і намалювати на стінах, це теж таке собі. А чому ти як художник все ж таки вирішив ну, ось так висловити свої відчуття? Чи що це? це, це твоя боротьба, це твій вклад у перемогу? Чому ти як художник малюєш саме зараз ось такі малюнки під час війни? Это все случайно совершенно сложилось. Началась война, у меня прекратились заказы на дизайн интерьера, как-то было все сложно. Тем не менее, там спустя время я что-то проектировал, Появил, решил, вот опять-таки, возвращаясь к портрету Бриса Джонсона, решил его изобразить на... В здании бывшего санатория на золотом берегу uh -huh. изобразил, взял своих двух товарищей, которые мне помогли. Они отправили фотографии э, в местные паблики, в наши одесские местные здания. Через э, это было днем. На следующий день утром издание Политика Юэй опубликовало этот портрет Джонсона утром днем того же дня то есть 17 декабря я рисовал 18 декабря днем этот портрет Джонсона попал в издание Лентару угу. это крупнейшее российское онлайн издание новостное и я тогда сказал ого угу. Думаю, ничего себе. Из Лентару она пошла дальше, там Рэмблер, Газетару. То есть я отслеживал всю эту конверсию, потому что мне было интересно. И такое время было, помните, когда Blackout, когда не было вообще ничего, изредка появлялась мобильная связь, у кого она там появлялась, тот мне в Телеграм скидывал скрины комментариев, там, скрины из одноклассников. То есть, естественно, оно начало распространяться как-то вот так. Ну вот, да, да, да. Как, да, как, да. как паутина. Uh -huh. Присылали комментарии россиян, россияне в «Одноклассниках» писали, что же они своего главного хозяина на Байдена не нарисовали. Я думаю, о, вы хотите Байдена? Да, вот да, будет. Да. будет Байден, угу. будет. Вот Байден на, на пля, прямо на пляже на 14-й я его изобразил, по-моему, следующим. Там одна из угу. работ, он периодически там кто-то кто, -то, кто -то из пенсионеров карандашиком подходит там, там я художник э, э, я так вижу, э, да? нет, там там неприличное слово сказано ну в такой цензурной форме сказано неприличное слово в адрес российского президента вот и кто-то там карандашиком подписывает Байден там пытается что-то черкать я летом приехал я же все трафареты сохраняют, ремонтировал, прошло пару дней, снова те же, то, то же самое. То, что касается общения с публикой, кому-то не нравится, там пенсионеры говорят, ну что вы здесь ляпаете, угу. ну вот такие же хорошие белые стены были, зачем вы, но ну, я кого-то как правило беру. Себе в помощь, потому что ну, это сложно. Трафарета бывает очень много, вот как у портрета Ким Чен Ина, там, там по несколько слоев, это нужно снимать, это нужно сушить, перекладывать и так далее. И беру таких ребят, которые любят конфликтные ситуации, умеют их разрешать, они говорят, а что? А вон посмотрите, вон там вот уже кто-то испортил. Мы вообще стрит-арт делаем политически. Да, это да. считайте, что это антивоенный плакат. Угу. Вот, то есть я начал сам того не, не предполагая, начал работать в этой сфере, оно пошло. Я угадал один раз, второй раз, третий раз, я понял, что уже не просто угадал, это уже сложилась определенная закономерность. Угу. А чи а, бачив ти відклики від а, тих людей, яких ти не малював? Наприклад, Джонс Джонсон нічого не казав? Дякую, а, такого не було. Mm, Кінцюнин теж тобі нічого не писав. ніхто ні, ніхто ні, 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 mm. поки нічого ні. Не... Ну, сподіваємося, <писто> що якщо вони і будуть а, якось реагувати, то звісно на мистецтво завжди хочеться, щоб реагували ну з посмішкою, як мінімум, з якоюсь повагою, з не з тим, що а знести мені не подобається, як тут виглядає, і так далі. Чи дійсно це з твоєї точки зору як митця схоже на антивоєнний плакат? Бо ми пам'ятаємо наші ті люди, які ну, колись бачили ці а, плакати а, у кіно, в інтернеті ми бачили, в книжках про історію. Може комусь показували батьки, дідусі показували це, як це було під час Другої світової війни? Це зараз виглядає з твоєї точки зору, як той плакат. Ну да, и я так ну особо не афиширую. Я, я свою деятельность называю старым советским э, названием Агитпроп. Угу. Агитационная пропаганда. Так оно получилось. Угу. Э, это Цепь случайности, которая превратилась в закономерность. Угу. Все работы так или иначе работают. Ну, <laughs> мои работы да. производят определенный эффект. В марте прошлого года на общественном туалете, уже упомянутом неоднократно, на 14 фонтана я сделал портрет. Дмитрия Медведева, угу. э, в окружении бутылок. То есть я бутылки вырезал из журнала, цветные бутылки, сигареты, я ему там целую поляну такую накрыл. Да -да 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 -да. Кроме того, я еще притащил э, пустые бутылки от спиртного, расставил их, значит, как инсталляцию. Пока я это делал, ну, мне помогал мой товарищ, подошел какой-то коммунальщик, видимо, из КП «Побережье», и говорит, так, здесь ничего рисовать нельзя, а угу. почему? Там, ну вот потому что, потому что нельзя. Потому что нельзя, да, там, и так далее. Э, в общем, дошло до смешного. Я ему показал ну, до, свое удостоверение члена Союза дизайнеров Украины, сказал, что говорю: понимаете, ваш туалет, он прославится, прославится на весь мир. Да-да-да. Я бутылки все уберу. Если вам что-то не нравится, я э, приду, завтра закрашу все белой краской. Угу. Вот, отправил, сфотографировал в нескольких ракурсах, отправил редактору одного из одесских изданий, у него берут информацию все остальные издания, и эта работа начала распространяться уже в какой-то геометрической прогрессии. Да, сама уже, да она пошла гулять вот по интернету по фейсбуку в общем везде бывает когда просто вот свободная минутка мне скучно и нечем заняться я забиваю там в интернет Димон бухай угу. и нахожу какие-то свежие ссылки недавно дошло вот ну ну до смешного вполне серьезная организация которая существует при министерстве культуры в Киеве она называется центр стратегической безпеки, что-то информационной безпеки и стратегической коммуникации. Они взяли мой портрет вот этот вот mm -hmm. Медведева и прикрепили к посту в Фейсбуке по поводу очередной какой-то вот заявления Вспышки чегось там да, хворобы. Mm -hmm. Да, да. Я это увидел и пишу, ребята, говорю, мне, конечно, приятно. Що ви пользуєте моє творчество в полізних целях? Ну, ну, треба знати. Но авторство да. нужно указувати, тим самим, ну, подобным образом, ви ну, как бы вы используете мой інтелектуальний труд. Вот так. А днями в Одесі ти навіть будеш влаштовувати виставку. Що це буде, де це буде, куди можуть прийти Одесити, побачити, познайомитися, хто не знає, а може і побачити а, тебе, і побачити, що там буде. Ну конечно же, я там буду. Это э, легендарная одесская канава. Да, ну, не, сам, да. не самое красивое, конечно, название. Она Это... поступово стоит краще. Да, да, да она ну, есть, есть участок до моста, скажем так, до улицы Полицейской Бунина угу. и после нее. Красивые лестницы, красивый литой мост, КаЦБУ. Там гаражи, значит, в одном из гаражей мой знакомый, я вообще про эту локацию совершенно случайно узнал, uh -huh. он купил гараж, оборудовал там пространство для вечеринок с друзьями, просто вот такого культурного досуга. Угу. Я его знаю по другому проекту, галерея «Тонкие материи», такое более интеллигентное пространство на улице Екатерининской, но там интерьеры в стиле ампир, и мой стрит-арт там не очень, конечно, будет уместен. Когда он мне прислал фотографии гаража, да. называется «Гараж галереи», и понял, вот, бинго, угу. вот именно там это нужно проводить. Мы с, я там открываю экспозицию, мы приглашаем диск киев там будет музыка, там будет неформальное общение, будет, скажем так, тусовка, угу. чтобы у людей не сложилось впечатление, что вот мы танцуем, выпиваем, гуляем, пока ребята там на фронте воюют. Мы присоединились к сбору на авто для бригады морской пехоты, одесской бригады. Кроме того, будем собирать донаты. Деньги мы на этом не зарабатываем никакие, абсолютно. Это вот такая вот проба создать что-то новое, интересное, для... Для... Да, поедное место. Да, для одесской публики. Да, должно быть ярко. Я надеюсь, что погода будет нам способствовать. Если будет хорошая погода, мы вынесем. Діджейський uh, пульт на вулицю, uh -huh. музика в, в, в рамках, скажімо так, буде грати, буде. Є можливість дійсно якось окупнути того мирного життя. І подивитися на картини і приєднатися до збору, і відчути те, що боротьба може бути будь-якою. Да, Митці це. борються на своєму фронті. Хлопці допомагають зараз. Хоча при цьому на фронті величезна кількість митців, які там воюють в них замість олівця, в них автомат. Вони роблять це таким чином. Чи а чи продовжиться малювання, чи є вже плани намалювати ще щось? Мене... О, ти кажеш, що ти вже відчуваєш, що треба намалювати, ти вже попав, є попадання. Що буде наступне? Сложно сп... спрогнозувати. У мене є ряд проєктів нереалізованих, ну нереалізованих реалізованих то На час. А, нет, не в этом дело. Бывает, я настолько наглею, что вот под боком у частной охраны начинаю рисовать на стенах кинотеатра Золотой Дюк на Тайерах, uh -huh. к примеру. Потом приезжает, ну они же все взаимосвязаны между собой, приезжает охрана и говорит, ну вот слава богу, что не бьют, говорит, ну вот не надо. Угу. Не надо, пожалуйста, вот мне пришлось даже закрасить. Ведь не, не, не только э, стрит-арт, не только политический. Это у меня, как, как бы своя, скажем так, я нишу на, нашел, я, я ее заполнил и. И у меня это получилось. И стрит арт подразумевает очень много различных моментов. Он может быть социальным каким-то подтекстом. Это все должно быть понятно, доступно, абсолютно широкой, широкой массе людей. Головне суметь передати в нужном місці, нанести ну правильный правильний посил зробити. Тож, 18 травня, ми запрошуємо до пройти прогулятися по місту Да. 16-й прогулятися або з моста, Коцебу, або під ним. Подивитися, зайти, подивитися на ці картини, привітатися з митцем. Подивитися, як митці це роблять зі свого боку, як вони розміщують такі стріт арт об'єкти і як вони висловлюють свою позицію щодо війни, може і підтримати. Я впевнений, що це буде дуже добра підтримка наших морпехів. Тож, будь ласка, приходьте одесити. Ну а я хочу подякувати тобі, що ти прийшов до нас і продовжуєш свою боротьбу. Ось таким чином. Ми ну, чекаємо нові арт-об'єкти на наших вулицях. Інш інша зброя, да саме інша так. зброя. 18 травня, 16.00. Приходьте, приходьте, Вадим стріт стрит художник Сьогодні в нашій студії. Ну ми дійсно запрошуємо всіх. Приходьте, будь ласка, дивіться. Не треба боятися, що це якесь дійсно щось таке намальоване. Це ось такий плакат. Антивійськовий військовий воєнний плакат. Ми знов таки запрошуємо всіх залишатися з першим міським. Далі буде багато всього цікавого. Ми зустрінемося з вами вже незабаром. Тримайтеся, українці, не нехтуйте, будь ласка, сиренами, і знайте, що все обов'язково буде Україна.